Вы же будете, да? Да, да, Попросы да, суши? да, да. Место проживания. Украинская, 59 а? Так, Париж. А, ясно. Мир, город Запорожье? Город Запорожье. Место Запорожье. Район жительства. Э -э район жительства. Ленинский. Улица. Бабурка. Как Ленинский То или Бабурка? Бабурка. Заднепровская, 33. Квартира 14. Или все-таки может Ленинский какой-то район? Бабурка. Бабурка? Ну, тогда да. укажем. Хартицкую, да? Так, улица яка? Задний поиска. Дом, квартира? 33. 33, квартира? 14. 14. Место работы? <существует> ЧП, такого-то одна. Приватный да? Да. ЧП, НПК, вот ЧП, НПК.

видеозапись удоставлюсь как ты ехал Надо, ну вот я вот тут и стоял ну так а что ты тут стоишь ну так я тут пиво пил и никуда не выходил тебе не сложно mm. Нет, ну понятно я... так ну в общем есть видеозапись патрульная машина о том что человек управлял транспортным засебом. Я значит, просто, я просто стоял. человек рассказывает о том что он не управлял стоял на остановке установочный комплекс знак вверху стоит а а человек, значит человек пил пиво документы все есть Надо запись предоставить. Хочешь, тебе сейчас покажу. Тоже покажу. Вот, висит видеорегистратор автомобиля. Ознакомить тебя, как ты едешь. Тебя ознакомить с видеозаписью, как ты ехал? Ну вот о чем ты там уже дальше разговариваешь? Ну, не тебя, а вас. А, извиняюсь, да вас. Извиняюсь, Спешили у вас, да? Просто mm -hmm. приходится еще одного ждать свидетеля. Да, спешили. На драйвер. Антон, подожди. Сюда. Сюда, походим, конечно. Телефон. А вон люди идут спросить можно. Горлов Антон Игоревич. Пройти медицинское свидетельство с помощью этих прибора Драгер на основе степени алкогольного опьянения. Вы желаете на месте пройти? То есть будете пробовать, да? Возьми, пожалуйста, прибор. Почему 0,20? Блин, Близ, я сушка. же стоял. Теперь, буду знать сколько. 0,20, да. Я думаю 0,20. 20. <связывая> я <связывая> же стоял. Да. Ну, вы предоставите свои, ведь естественно. А без этого ж никак. Понимаете, если бы вы стояли, на вас бы одну материал бы не составили. Если бы вы стояли. Не, не, на вашем приборе я отказываюсь. Э, хорошо, а, по, все, человек не хочет, подойди сюда. Пожалуйста. На вашем приборе отказ Сейчас, секундочку, не торопитесь. Я еще один вопрос задам. Вы на месте продавать отказываетесь, да? Да. Желаете проехать вместе с нами? Не, не, я на вашем приборе отказываюсь, и метод учреждений сегодня я предъявлю вам свои... Не-не, с нами. Вы должны с нами проехать туда. С вами проехать. То есть желание есть проехать на место Ну, да? Сейчас будем ехать на медицинское свидетельство на улицу Седова, правильно вы вас поняли? Здесь продавать не желаете, а вы хотите приехать к врачу. слышали, да? Да. Объяснение можно от вас кратко, что на месте отказался от прохождения? Да, на месте а... от освидетельства не отказался а... на Драгер. Да, извиняюсь, а... желание а... приехать на седово. Совершенно, верно. Не-не-не-не, куда? В туалет. Куда? В туалет. Нет, на данный момент нельзя. Так вы сейчас будете сдавать как раз вот анализы на седово. Там и туалет, Конечно, и вам везде. все предоставят. 135-й дом, если не жаловаться. Да, совершенно верно. Теремная 135. Какая победа? М? О, победа. фу, победа. Я прошу признать, что я хочу... Сейчас, подождите, дунуть... вы проводите да, фиксацию, да? да? Да, да. Да, я хочу признать, что я хочу дунуть вот, э, прибор... На месте? Mm -hmm. На месте. И все. Давайте продуем. Что очень писать хочется. Там быстро, две секунды. Попрошу вас, чтобы мне сейчас посмотрите, что человек продует. Славик, в самом левом углу панели, там где то уже... Близко. в самом левом углу панели, там возле уже возле самого верхнего кнопочка слепится, нажми ее, чтобы Так, смотрите, прибор готов. Квадратный. Да-да. Да. Прошу, прошу засвидеть. Да, Тамбовский. все видно. Готов. Тест привод. номер 294, да, видите? Могу. да. Нажал. 294. До щелчка непрерывно. Секунд 7. Не-не, секунд 7. Не, не секунд, надо 7. 7. секунд 7 надо дуть. Готов? Да, да. Тест тоже самый номер. Дуйте до щелчка, я скажу, не понял. Еще, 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 еще. О, теперь смотрим результат. 2,44 видно, да. Просто. Все, 50 могу? Да. Давайте. Подождите, на медицинское Подождите. свидетельство вы будете ехать в доктор? А зачем? Административный материал подписывать есть желание? Да, да, не, не, по закону вы тоже можете отказаться от подписи, дальше пояснить административный материал. Я там пояснил все. Нет, ну тут все, я вас. административный материал. Да, я да. Подписываю. Все, слышно? Да, смотрите, человек отказывается. Вот здесь вы являетесь свидетелем. Тоже, если может подойти. Да, да. Вот здесь у нас есть первые свидетели, mm -hmm. где да. вы слышали, что он отказался от подписи дачи пояснений, а вот здесь уже вот погляд на на Еще раз запишу вас, то, что увидели, что, что он mm -hmm. продал. Значит. Вызовешь, да, по станции? Потому что человеком уже здесь долго нахожусь. Вызовешь на станцию, ага. ага.